Потихоньку костер становится маленький, вот такой вот. Он становится поменьше, прогорают. Пальмовые палочки, которые здесь вот лежали на берегу. Ну да, я снимаю сына. Которые здесь лежали на берегу. И ребята их собрали. Да вон же, смотри, огонь. Настоящий, живой, смотри. Вот и Егор нас не слушается, кидает туда палки. Вот такой, он еще станет меньше и меньше с каждым разом, да? И будет совсем маленький, и останутся угольки потом. А можно я бросить палку? Только не из костра, вот там бери сзади. Или где-то подбирай. А, так вы собираетесь прыгать через костер? Класс. А что вы еще собираетесь делать? Еду готовить на этом костре. Красота. Какую еду? Ну, будет вкусная еда, еще говорят. Все, всем пока-пока.